заказали контрактный двигатель и заменили. Приобрел автомобиль весной этого года, дополнительно приобрел страховку Карса. В сентябре этого года, получается, заглушил машину, больше не завел. Оказалась проблема с двигателем. Двигатель при содействии страховой компании Карса заказали контрактный двигатель и заменили. Рекомендую данную страховую компанию в оказании услуг. И это безопасность ваших средств в случае покупки нового автомобиля подержанного.